Добрый день, извините, хотел бы отремонтировать свой телефон, но боюсь отдавать его в ремонт, потому что мне кажется, что с него снимут все оригинальные запчасти и поставят неизвестно какие, и он не будет работать. Все верно. Мы возьмем ваши оригинальные запчасти, аккуратно их снимем и аккуратно переставим в новый оригинальный корпус. Даже можем по вашему желанию заменить цвет телефона, и он у вас будет как новый. Также поставим оригинальный новый экран, и вы будете дальше пользоваться своим телефоном и радоваться. А в конце вы получите вот такую красоту, которой будете пользоваться долго и счастливо.